Ну, хуй тут скажешь? Я даже для этого ведущика приоделся. Белую маечку надела. Ну, во-первых, дратвуйте, как настроенница. Блядь, такой перегруз, я не знаю, что с ним делать. Наверное, ничего не буду, так и оставлю. У меня вот не очень, не нашел красную шапку, нашел только желтую, поэтому меня может внезапно сбрасывать, не пугайтесь. Надеюсь, вы чувствуете хоть какой-то праздник. И вас ничто настолько сильно не парит, чтобы не смочь этого почувствовать. Даю! Париться надо в бане, а не в голове. Желать стандартного гораздо все. Ведь всем хочется бабла, здоровья, счастья. Поэтому я пожелаю вам остроты и критичности ума, чтобы достичь всего этого с помощью интеллекта и чувств, которые делают нас людьми. Вот он вечно, сука, скажет, а? Сука. Дорогая, а ты в курсе, что ученые выяснили, что в этом году они выяснят еще очень много всего? Ты прикинь? А вы не выясняете? Живите так, как хочется, не мешайте другим и любите то, что вам дорого. Ведь не так далек день, когда все родное уйдет, и любить это можно будет только в мечтах. Не упускайте времени. Да я бы эту фразу запатентовал этого! Я бы ее запатентоправил бы! Я бы ее заправил бы в оливье бы вместо майонеза бы эту фразу! Я пришел бы в коллегию патентовальщиков, зашел бы, положил бы яйца на стол и сказал бы: ребята, у меня тут фразочка на миллион! Я ее в оливье запатентовал и у вас запатентую! В общем, в Новый год с новыми мыслями и хорошей волной на внутренней радиостанции. С праздником, друзья! Ребята, а кто из вас знает, как на валийском языке будет с Новым годом? Никто. Знает лишь Google. Давайте послушаем, потому что никто в трезвом состоянии этого сказать не сможет. Но мы попробуем. Теперь моя очередь. С праздником, валите! Скоро увидимся. И вас ждет много всего нового. Но ничего обещать не буду. Потому что ну его нахуй. С Новым годом. Ну, как-то меня видно. Хорошо. Глаза точно в кадр попадают? Все отлично, снимаем. Угу, хорошо. Просто у меня тут весь дубль на глазах задействован, надо не проебать. Давай. Все нормально, поехали. Поехали. Миша. Угу. Все, класс, отлично, сняли.